Когда речь заходит об отношении религии к интимной близости, в нашем сознании часто всплывают два крайних образа. Либо что-то грязное и запретное, о чем нельзя говорить, либо нечто абсолютно безграничное, лишенное всяких рамок. Ислам предлагает третий путь — золотую середину. Он снимает с интимности покров ложного стыда и возводит ее в ранг чего-то священного, значимого и наполненного глубоким смыслом. Представьте себе драгоценный алмаз. Если его бросить в грязь, он потеряет свою красоту, но его ценность от этого не уменьшится. Если же его выставить на показ без всякой защиты, его могут украсть или повредить. Мудрость в том, чтобы хранить его в надежном, достойном месте, где его красота будет раскрываться в полной мере для того, кому он предназначен. Так и интимная близость в исламе — это драгоценный дар от Всевышнего, который не грязен, но и не является публичным достоянием. Его ценность и красота максимально раскрываются в рамках законного, защищенного и уважительного союза — брака, никаха. Давайте разберем эту тему детально, без стыда, но со всем смыслом, который в нее вложен. Первое и самое важное, что нужно понять. В исламе сексуальное желание не порицается, оно заложено в природе человека самим Создателем. Пророк Мухаммад учил, что в супружеской близости есть вознаграждение — саваб. Однажды сподвижники спросили с удивлением: «А посланник Аллаха, неужели из-за удовлетворения своей страсти мы получим награду?» Он ответил: «Скажите, если бы он удовлетворил ее запретным путем, был бы на нем грех. Так вот, если удовлетворит ее дозволенным путем, то получит за это награду». Это коренным образом меняет взгляд. Это не неизбежное зло, а один из путей к довольству Аллаха, если он реализуется в правильном месте и с правильным человеком. Аллах в Коране говорит о супружеских отношениях как о внутренней одежде друг для друга. Это метафора предельной близости, защиты, тепла и уюта, которую партнеры дарят друг другу. Представьте молодую пару, которая ждет брака. Их чувства сильны, но они сознательно откладывают интимную близость, потому что хотят построить фундамент отношений на доверии, уважении и обязательствах, а не только на страсти. Когда они, наконец, вступают в брак, эта близость становится не просто физическим актом, а кульминацией их обещаний друг другу, актом полного доверия и законным правом каждого из них. Это делает переживание гораздо более глубоким и значимым. Так почему же ислам настаивает на браке? Это не просто бюрократическая формальность или ограничение свободы. Брак — это контейнер, который защищает близость от всего, что может ее разрушить или опошлить. Защита от ревности, неопределенности и травм. Вне брака отношения часто полны вопросов. А серьезно ли это? А что будет завтра? А с кем еще он или она? Интимная близость в такой шаткой ситуации оставляет души уязвимыми и может причинить глубокую боль. Брак дает четкие обязательства, права и безопасность. Муж и жена принадлежат друг другу, и это не собственность, а взаимная ответственность и покой. Вне рамок брака легко использовать другого человека как средство для удовольствия, не принимая на себя ответственность за его чувства, здоровье или возможные последствия – беременность. Ислам через брак делает интересы обоих партнеров взаимными и защищенными законом. Ребенок, рожденный в браке, с самого первого дня имеет четкий статус – отца, который обязан его содержать, и фамилию. Ислам заботится о правах самого уязвимого звена – ребенка, обеспечивая ему стабильную и признанную обществом ячейку. Представьте, что вы строите дом. Интимная близость — это не фундамент, это крыша, красивая, надежная, которая украшает дом и защищает его. Но чтобы крыша держалась, нужен фундамент, взаимное согласие и договор, стены, доверие и уважение, и окна, открытость и общение. Брак — это и есть процесс строительства этого целого дома, где интимность занимает свое достойное защищенное место. Ислам не просто разрешает близость в браке, он призывает супругов наслаждаться ею, делать ее полной любви и внимания.
Это далеко от примитивного взгляда только на продолжение рода. Удовлетворение жены — это обязанность мужа. Пророк прямо учил, что нельзя, подобно животному, набрасываться на жену. Необходимы ласки, прелюдия мулабаса, чтобы желание было взаимным. Муж обязан учитывать чувства и потребности жены. Жена имеет полное право ожидать от мужа интимного внимания. Если муж надолго пренебрегает этой стороной брака без уважительной причины, это считается нарушением ее прав. В рамках брака супругам дозволено практически все, что взаимно приятно и не причиняет вреда, не является унизительным или опасным. Основной принцип здесь — взаимное согласие и удовольствие обоих. Стыдливость важна перед другими, но между мужем и женой ее барьеры снимаются, чтобы они могли полностью открыться друг другу. Хадисы и наставления ученых говорят о важности взглядов, поцелуев, шуток между супругами. Все это милостыня, садака в их отношениях. Интимность начинается не в спальне, а в дневных мелочах, добром слове, помощи по дому, искренней улыбке. Пророк учил, что даже если мужчина кладет кусочек еды в рот жене, он получает за это награду. Представьте, как это простое действие наполнено нежностью и заботой. Такая атмосфера неизбежно ведет к более глубокой и страстной интимной жизни, потому что между супругами есть настоящая эмоциональная и бытовая близость. Часто считается, что единственная цель близости — это рождение детей. В исламе целей гораздо больше, и они раскрываются в Коране. Одна из цитат звучит так: «Среди его знамений — то, что он сотворил из вас самих жен для вас, чтобы вы находили в них успокоение, и установил между вами любовь и милосердие». Успокоение — сакина. Это глубинное чувство безопасности, мира и защищенности, которое супруги находят в объятиях друг друга. После трудного дня, в минуты тревоги, они являются источником покоя друг для друга. Любовь, мавадда, страсть, привязанность, влечение. Интимная близость питает эту любовь, делает ее живой и выразительной. Милосердие, рахма — это высшая стадия, когда супруги видят в друг друге не просто объект желания, а родственную душу, о которой они заботятся, которую прощают, которой проявляют снисходительность. После ссоры или в болезни именно это милосердие позволяет быть нежными и внимательными. Таким образом, интимная близость в браке — это инструмент укрепления всех трех этих божественных даров — покоя, любви и милосердия. А дети в такой здоровой, наполненной атмосфере — это благословенное продолжение этих прекрасных отношений, а не их единственный смысл. Чтобы понять ценность дозволенного, нужно понять смысл запретного. Ислам запрещает добрачные и внебрачные связи, зина, не потому, что хочет лишить людей удовольствия, а потому что видит катастрофические последствия этих действий для личности и общества. Разрушение души. Зина ведет к чувству вины, опустошенности, потере самоуважения и депрессии. Она разъедает доверие в обществе. Распад семей — это главная причина ревности, измен, разводов и страданий невинных супругов и детей. Проблемы со здоровьем, распространение опасных болезней. Травмы для детей, брошенные дети, дети без отцов, психологические травмы. Запрет на внебрачные связи — это карантин для опасной социальной и духовной болезни. Он защищает чистоту происхождения, право ребенка на отца и мать. И самое главное — охраняет сердце человека от раздробленности и боли. Это как с едой. Аллах запретил есть падаль и свинину не потому, что Он хочет нам досадить, а потому что это вредно для нашего физического здоровья. Запрет на внебрачные связи — это предписание для здоровья нашего сердца, семьи и общества в целом. Это медицина, а не ограничение. Таким образом, в исламском мировоззрении интимная близость между мужем и женой — это особая форма поклонения, ибада, если она совершается с правильным намерением — укреплять брак, дарить радость супругу, находить успокоение и исполнять свои супружеские обязанности.
Это нечто священное и приватное. О ней не говорят на людях, не хвастаются, не превращают в предмет шуток, потому что берегут ее красоту и достоинство. Но в то же время о ней говорят и учат в рамках исламского знания между супругами с уважением и желанием сделать отношения лучше. Ислам снимает стыд, но наполняет смыслом. Он берет мощную природную силу и направляет ее в русло, где она становится источником величайшего счастья, покоя, любви и милосердия. Кирпичиками, из которых строится крепкая, здоровая и богобоязненная семья, а значит и все общество. Пусть Аллах дарует всем супругам любовь, мудрость и милосердие в их отношениях и поможет им найти в друг друге истинное успокоение.